Доброе утро, мои дорогие! Это канал «Лунное гадание» на кофейной гуще. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что дверь открывает, что на порог вступает. Что входит в нашу жизнь прямо сейчас. Давайте разберем сегодняшнюю чашечку на эту тему. Попрошу вас подписаться, поставить лайк этому видео, написать пару слов в комментарии, насколько резонирует с вами эта чашечка. И давайте начинать. Спасибо вам заранее. Так, по стенкам чашки. Смотрите, какие процессы происходят у вас. Вот сейчас... У вас стремление, вот вы бежите к этой четверочке, стремление к стабильности, вы о ней думаете. Вот антоним суетливого состояния, антоним каких-то метаний, каких-то раздумываний, неуверенности в чем-то или в ком-то. Вот сейчас стремление к этому всему, к спокойствию, к гармонию, к ясному, осознанному состоянию. Сейчас вот стремление к этим всем факторам вашей жизни. Вы во-первых, либо встреча с человеком, либо разговор по этой птичке с человеком вас вынуждает взять какой-то тайм-аут и подумать. Вот смотрите, двойная поза вашего уединенного состояния. Вот вы и внутри мысли о вас, мысли о ваших внутренних процессах, о внутренних мыслях. Что происходит сейчас, что для вас важно сейчас. Вы можете после разговора сказать человеку или нескольким людям, или вообще отдалиться от какого-то коллектива и сказать, что мне необходимо подумать, мне необходимо разобраться в себе. В первую очередь. Так. Ну смотрите, по блюдечку вы совершаете какой-то шаг. Шаг успешный по этой пятерочке. Но чтобы это был шаг с кем-то, это скорее, опять же, ваши внутренние процессы. Во-первых, вы уходите от чего-то неясного, от чего-то, смотрите, по улиточке, затормозившегося. Вы вообще можете сказать, что все, хватит, надоело ждать, я прождал или прождала слишком долго, я дал кому-то или чему-то шанс и слишком долго ждал, поэтому хватит, я сейчас пусть делаю свой первый неуверенный, но зато свой шаг в новое будущее. Он успешный, рассчитанный на успех. Однако вот пока у вас стадия какой-то балансировки, то есть вы и ручки раздвинули, чтобы найти какой-то баланс свой. Пока я не уверен в том, куда движусь, пока я не уверен, что меня ждет впереди, но тем не менее я делаю этот шаг сейчас. У вас этот шаг может заключаться в уходе опять от какого-то коллектива людей. Вот в ваших ногах коллектив, и вот вы здесь в одиночестве делаете новое движение, в новое будущее, в новый этап. Давайте смотреть по чашечке. Что гремит, что стучит, что на пороге стоит. Так, давайте с основной сцены начнем. Во-первых, здесь женщина, либо на букву Т, либо на букву Л, либо на букву Н, рассчитывает на вас. Вот, эта дорога из ее головы в вашей компании происходит. И тоже у нее мысли на какой-то общий успех по этой пятерочке. Что что-то в будущем у вас, у двоих или у двух людей, у этой женщины и у вас в том числе, изменится и будет успех, и ждет успех. Однако вы вот эту женщину какую-то из вашего окружения можете сейчас разочаровать, потому что вы делаете выбор в свою сторону, в свой путь. Видите, вот вы перед этой женщиной стоите и что-то ей объясняете, какой-то блок ей ставите. Вам важно сейчас правильно слова найти для этой женщины. То есть у нее здесь позиция вот резко обидеться, резко разочароваться в вас. И вы пытаетесь разойтись как-то по-хорошему, по-доброму, по-дружески. Так, вот в этих отсеках, знаете, у вас несколько здесь состояний. Вот смотрите, вы положили руки под подбородок и смотрите на что-то двойное, два маленьких каких-то существа, какие-то две милые вещи, вы смотрите на них, как минимум две, и умиляетесь. Вам могла, например, произойти посылка к вам прийти, или вы покупаете что-то, или вы приходите в гости, а там два, например, я не знаю, щенок и котенок, что угодно, но две миленькие вещи, или две милые вещи какого-то бытового характера, но вы смотрите на них и умиляетесь, что-то малюсенькое. Вот опять же с двойной какой-то вещью, но здесь она одинакового характера, связана вот какая-то либо утрата, либо потеря. Здесь 23 изображено или 25, возможно, может быть число марта, допустим, когда произойдет либо утрата, либо потеря чего-то двойного. Вот оно здесь у вас сокращается. Может быть, я не знаю, что у нас двойное бывает, там, я не знаю, варежки не потеряйте или перчатки, что-то двойное, что-то одинакового характера, или две копии, например, какого-то документа, какой-то бумаги, или две купюры, не дай бог. Но, тем не менее, будьте аккуратны, особенно 25 число. Если вырисовалось, то вот конкретно этого числа или все, что связано с 25-м номером дома, всего чего угодно, будьте аккуратны, будьте начеку.
Когда такие сюжеты рисует чашка, это просто повод для вас быть осознанным. Следить за своим имуществом, не растеривать ничего, а вот именно сфокусироваться, собраться и быть более каким-то собранным. Вот и все. Не переживайте, пусть это останется только в роли какого-то предупреждения. Так, вот по этому силуэту, во-первых, у вас здесь какая-то совместная работа вас и еще одного человека. Вместе вы работаете над чем-то, можете искать что-то вместе, или вот действительно согнувшись, или вообще сев на пол, делаете что-то сообща. По троечке у вас такая ситуация происходит. Здесь, смотрите, вы никак не можете решиться отправиться куда-то или следовать по своему пути, или совершать какой-то проект в одиночестве, вот вы на этой дороге в одиночестве оказываетесь, либо с кем-то сообща. Вот я могу сказать, что вы этот выбор все еще не приняли. Вот с одиночеством связана какая-то неизвестность, пустота, но и с выбором пути, где вы идете вдвоем с кем-то, рука об руку, также связана неизвестность. Выбор пока не сделан. Вот вы стоите все еще, акцент на голову, думаете, принимаете решение, каким путем пойти. Может быть, думаете, жить с кем-то или не жить с кем-то, или жить в одиночестве, или отправиться в дорогу с кем-то вместе, с конкретным человеком, или в одиночестве. Но здесь человека вы знаете, вот вы лицом к лицу стоите, вы ее или его черты лица точно помните, точно знаете. Вот у вас успех где-то посередине вообще. То есть каким-то образом эти два понятия необходимо совместить. Может быть, я не знаю, жить вместе с кем-то, но иметь какую-то свою зону для отдыха. Как угодно это может проиграться. Смотрите по своим конкретным ситуациям, но вот буква У прорисовалась вообще по золотой серединке ровно. Так, у вас здесь происходит дорога с каким-то человеком с ключом. То есть что-то надо будет открыть, куда-то нужно будет прийти и что-то открыть своим ключом. Или решить какой-то вопрос, опять же, благодаря вашим умственным способностям, что-то решить, какую-то задачку. Почему здесь дорога связана с какими-то животными? Может быть, придете в гости к кому-то, решать задачу, решать какой-то вопрос, и там будут животные. Но что-то оказалось либо под закрытием, либо под сомнением, либо под завалами у вас здесь. Вот вся эта дорога, вся эта встреча с человеком. Так, здесь вы разговариваете с кем-то, и этот разговор на редкость приятный. Во-первых, вы стоите на рыбке, чувственное объединение душевное с этим человеком. И этот разговор перетекает в несколько встреч последующих еще. Смотрите, как здесь заканчивается эта встреча. Общее сердце, и люди скреплены. Человек или разговор, или встреча с человеком конкретным из вашей жизни, которая растянется в несколько последующих встреч, разговоров и так далее. У вас здесь общее душевное состояние. Это либо очень долгожданный и любимый вами родственник, или вот действительно партнер какой-то, или потенциальный партнер для жизни, для семьи, или ваш уже существующий, например, партнер. Договор, разруливание всех ситуаций, какие бы ни были. Женщина, может быть, с короткой прической, думает о каких-то накоплениях и говорит вам о каких-то накоплениях. Также думает и говорит, что что-то может затянуться, чего-то необходимо дождаться и что-то подождать. Вот момент накопления растянут во времени. Может быть, ждет, пока кто-то выплатит долг или что-то в этом роде, ждет выплаты какие-то. Женщина из вашего окружения, вы лицо, ее знаете. Так, а здесь, смотрите, вот ситуация похода, ситуация встречи или ситуация обращения не совсем к правильному лицу. То есть эта дорога не заканчивается ничем. То есть ваш вопрос, человек встал над вами и как-то вас контролирует, спрашивает вас о чем-то. Опять вы, ваш запрос, и опять человек не решает никак. Опять вы, ваш вопрос, вы выдвинулись с этой дороги. И опять человек вот такими границами перед вами встает. Вот либо в какой-то инстанции, в каком-то учреждении обращайтесь не к тому человеку, которому надо было, потому что ваш вопрос здесь не решается. Здесь речь идет о каком-то посреднике, который поможет вам решить что-то, но в итоге не помогает. И у вас в конце дороги опять выбор происходит. Например, я не знаю, продолжать ли кооперацию какую-то, сотрудничество какое-то с этим человеком или выбирать нового. Но здесь изначально выбор как будто бы неправильно был сделан вот в сторону какого-то сотрудника, какого-то человека. По троечке вот такая ситуация может с вами произойти через 3 часа, 3 дня, 3 недели и так далее. Вот человек, который должен помочь, но в итоге не помогает. Такая здесь ситуация. Так, смотрите, мысли о доме. Но почему-то вот перед вами облако. Вы склонились к этому дому, и этот дом в прошлом от вас стоит. То есть это дом, который уже существовал, например, ваш старый дом. Это не новый дом, который, например, только собираетесь покупать, например, если есть такая ситуация.
Это какой-то старый дом из вашего прошлого. Вот почему-то тянетесь к нему, но есть какое-то облако, какие-то сомнения, какие-то препятствия в плане вот мозгового характера, который необходимо решить либо разговором, либо с помощью мозгов, так сказать, разрулить какие-то вопросы в ближайшее время. Так, смотрите, по дну вы уже в лодке находитесь. Уже в лодке и уже куда-то направляетесь, куда-то плывете. По этим ситуациям опять ваш друг здесь прорисовался. Вот какие-то дружественные мотивы. Либо собираетесь, например, в гости к другу, подруге поехать. Либо бежите навстречу, либо опять же делитесь разговором с подругой, с другом о том, что собираетесь куда-то выдвинуться, освободиться, сменить что-то конкретное и резкое в вашей жизни. У вас здесь также, знаете, сапожок в руках. Может быть, это рабочие вопросы или какие-то мысли, раздумья о чем-то новом, о новой работе, о новом деле, о новом источнике дохода. По этому сапожку можете разговаривать. Так, давайте смотреть по блюдечку. Стучит, гремит, на пороге стоит, что дверь открывает, что на порог вступает, что входит в нашу жизнь сейчас. Так, 3 вещи входят в вашу жизнь сейчас. 2 и 3 объединяются в одну и приносят радость. У вас первая вещь связана с тем, что вы оставляете за собой. Вот здесь грустные позы, вы наклонились вниз, и вы оставляете что-то, и вот таким прыжком, как птичка, вбрасываетесь в 2 и 3 зону вашей жизни. 2, смотрите, вы получаете ключ по 2 вещи, по 2 делу, по 2 решению какой-то задачи. Получаете ключ, решаете свою проблему. А по 3 кто-то извне, сама судьба или конкретный человек вам преподносит подарок. Вот с этим человеком или с этим подарком у вас связана какая-то переписка. Здесь очень много букв, которые вы строчите или которые вы читаете. Вот вы над этим подарком можете задуматься, как-то зависнуть. Можете думать, заслужено это или нет, заслужили вы это или нет, принимать или нет, например. Я вижу здесь вашу сидячую позу, и вы как-то сконфужены перед этим бантиком, перед этим подарком. Не знаете, что делать. В работе обстановка такая, что новый человек, вот здесь он в шляпе и не совсем показывает свое лицо. Новый человек или новый сотрудник или новый какой-то, например, конкурент на рынке вот по этой букве очень резко входит в жизнь, и от вас эта ситуация вынуждает новых раздумий, в какую сторону теперь двигаться, и как, например, этого конкурента, например, устранить, или как быть лучше кого-то. Вот с общением у вас связан этот момент, связана эта ситуация. Вы кому-то жалуетесь на нее или кому-то говорите, с кем-то общаетесь на тему, как сейчас выйти из этой ситуации. Вот я вижу, что вообще вся эта ситуация, как бы она сейчас вам не нравилась в настоящем моменте, вас ведет к прогрессу. Через преодоление этих гор вы растете. Но в самом непосредственном моменте, когда приходит ясность, что кто-то есть, например, вынуждающий вас расти, он вам неприятен. Итак, мои дорогие, вот такая сегодня прорисовалась чашечка. Как всегда вам желаю, пусть весь негатив останется только в этой кофейной гуще. Пусть в вашей жизни проиграется только позитив, только радость, только успех. Всем роскошного дня, всем замечательного настроения, всем до встречи, всем пока-пока.